2015 году мне очень нравилось читать стихи под музончик. И нашла я там в 2015 году очень прикольные стихи, они такие душевные. Я боюсь, что я не вспомню, как это петь. Читать, в смысле. Но надеюсь, что вспомню. Так что, ребята, сейчас будет что-то интересное. Что-то, что я даже сама уже 100 лет не слышала. Став на 50% громкости. Он с бэками. Пипец. Что ожидать, сейчас непонятно. Ну, должно быть душевно. В принципе, должно быть душевно, мои хорошие. Реально. Поехали, попробуем. Вдох-выдох, и мы опять играем в любимых. Вместо 1000 сообщений. Я заполняюсь окружающими, разницу между нами в 2 киловатта. Пою от слез, но пока плоховато. Иногда дым делает мысли давящими, и я думаю про твои километры скользящие. Мы с тобой оба герои главные, а значит нам не быть в одной киноленте. И то, что мы встретились, это неладное. Сбой системы, утопленный в прошлом лете. В закрашенном потолке белой штукатуркой я сама себе уже кажусь дурой. Но без тебя из меня как будто что-то вынули. С тобой тоже фигня, но оно вообще было ли? Кроме твоей улыбки мне нету солнца. И это такая чушь, что даже неправда. Для этого я уже слишком взрослая. Но с тобой было бы все-таки лучше гораздо. Мне 1000 шли, что все на нервах. А я уже выкупаю все, что тобой было сказано. Ты оказался прав, как и я всегда, наверное. Или я просто считаю тебя правдой, какой-то константой и неизбежностью. Ты не судишь, но я отдаю тебе на это право. Очень страшно остаться посредственностью в твоих глазах, даже если 1000 будут кричать «Браво!». У всех музы девочки, а у меня муза мальчик, и он существует, дышит, идиотничает, пишет самые лучшие песни, возможно, плачет, курит дури, кого хочет, отправляет письма с режущими миллионами многоточий, поступает порой так, что тушите свет, но я очень под него заточена, и кроме его стороны для меня других сторон нет, и я ее безропотно принимаю, хоть ты никогда не просил, молча и гордо ее защищаю, даже когда ты не прав и нет сил. Певец Сил женился на Хайди Клум, а я просто бегу по беговой дорожке с твоим ликом в башке, и это дает мне сил. Моя надежда, она самая заласканная из всех надежд. Я покупаю музыку вместо одежд. Я жду тебе строчек промеж, крашу волосы в беж. Стремлюсь тебе нравиться, быть собой и при этом красавицей. Воздерживаюсь от, представляешь, столько, что даже месяцев не сосчитаешь. И я могу быть глупенькой и наивной, но я знаю, что ты не сделаешь меня счастливой. И еще раз, первое время возможно, а потом, как тебе по сердцу положено, как отцом заложено, ты начнешь убегать не от кого, а куда-то, где ярко, ново и круто. У меня с собой все в порядке, во всяком случае я умею с собой справляться. И мне для тебя чего-то не надо, мне носом бы просто в шею твою утыкаться, вдыхать тебя, чувствовать твою ритм-секцию в кровати, натыкаться на твою... Такие вот нехитрые радости, становиться для тебя лучше. И просто знать, что дальности — это точки касания в будущем. А в этих точках, чтобы миллионами тянулась нежность и чудеса. В январе подснежники —